пошла муха на базар и купила самовар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы прибегали, все стаканы выпивали, а букашечки по три чашечки с молочком да с крендельком. Нынче муха-заготуха, именинница. Приходили к мухе, в ложке приносили есть сапожки, а сапожки непростые, в них застежки золотые. Приходила к мухе бабушка-пчела, мухе-заготухе меду принесла. Бабочка-красавица, кушайте вареницы, или вам не нравится наша угощенница? Вдруг какой-то старичок паучок нашу муху в уголок поволок. Хочет бедную убить, заготуху погубить. Помогите! Старика паука злодея загубите! И кормила я вас! И поила я вас! Не покиньте меня в мой последний час! Но жучки и пауки испугались! По углам, по щелям разбежались! Тараканы под диваны, а букашки под кровать не желают воевать! А кузнечик, ну совсем как человечек! Скок, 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 скок. Под мосток, за кусток и молчок. А злодей-то не шутит, руки, ноги он мухи веревками крутит. Зубы острые в самое сердце вонзает, и всю кровь из нее выпивает. Муха криком кричит, надрывается. Злодей-то молчит, ухмыряется. Вдруг откуда ни возьмись маленький комарик, и в руке его горит маленький фонарик. Где убийца, где злодей? Не боюсь его когтей. Подлетает пауку, саблю вынимает, и ему на всем скаку голову срубает. За муху за руку берет и к окошечку ведет. Я тебя освободил? Освободил. Я злодея зарубил? Зарубил. А теперь, душа Деница, на тебе хочу жениться. Тут букашки и козявки выползают из-под лавки. Слава, слава комару! Прибегали, барабаны застучали, бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом.